Здравствуйте. Сегодня я хотел вам рассказать за все изменения, которые произошли в программах фирмы «Камин» по расчету заработной платы. Как вы знаете, что до 1 апреля 2020 года не было такого понятия в законодательстве, как нерабочие дни. И теперь они у нас появились, такое понятие. То есть нерабочие дни у нас не относятся ни к праздничным, ни к выходным дням. В эти нерабочие дни часть людей работала, часть людей не работала. При этом за неработающими сотрудники сохраняется заработная плата, а те, кто работал, оплачиваются в одинарном размере в обычном режиме. Также вопросы возникают по учету отпусков. Нерабочие дни не включаются в число очередного отпуска, и отпуск на нерабочие дни не продлевается. То есть, если человек ушел в отпуск, значит ушел в отпуск. Также, что можно какой подвести здесь итог, что компании, которые работают в нерабочие дни, им зарплата начисляется в обыкновенном режиме. А те компании, которые не работают в нерабочие дни, сотрудникам на удаленке оплачивается зарплата как обычная, неработающим сотрудникам оплачивается как за рабочие дни, сдельщикам здесь вопрос немного сложнее, но здесь можно оплачивать им зарплату по среднему. Самые большие, конечно, изменения это было касаемо именно заполнения табеля. Если посмотреть календарь, то календарь вот уже в обновлениях заполнен, что весь апрель у нас красный, он идет как не отмечается как нерабочие дни. Но здесь постарались разработчики и сделали то, что мы можем настраивать, регулировать начало месяца, наши рабочие нерабочие дни мы можем регулировать самостоятельно. То есть, если мы видим, что календарь у нас хоть и не красный в календаре, но все равно здесь в начале месяца они отображены, уже по умолчанию стоят как черные дни. Если нам надо сделать, что у нас были нерабочие дни, например, с 01.04.2020 по 30.04.2020, это мы добавляем, мы можем разные диапазоны добавлять. Мы добавляем, что эти дни у нас были нерабочие. Вот. И при добавлении табеля, допустим, 5-дневная неделя, отображается, что эти дни будут выходные. То есть с 1 по 30 будут выходными днями. Если я хочу их пометить как нерабочие дни, тогда ставлю галочку, они становятся у меня рабочими. Этими днями стоят рабочими. В настройке, в этот период вы можете задавать свои какие-то диапазоны, у которых у вас там не работало по каким-то причинам предприятия. То есть вы можете гибко настраивать количество рабочих и нерабочих дней с помощью этой настройки, вот этой вот галочки. Вот. Но самый сложный вопрос, больше всего возникает вопросов, что делать с теми людьми, как их учитывать, тех людей, которые у нас работали, нормально продолжали, а часть людей, которая находилась, попадает под понятие неработающие дни, и им тоже как-то надо начислять зарплату. То есть в этом случае, если вы хотите разделить людей, этим мы хотим показать, что это будут у нас нерабочие дни, соответственно, нам нужно добавить еще один табель. Он у меня уже заведен. Вот 5 дней я его назвал, я скопировал 5-дневную неделю и назвал его просто добавил только звание нерабочая неделя. И, соответственно, когда я ее добавляю, я выключаю галочку, чтобы добавить, она у меня отображалась как нерабочая. Я выключаю галочку, добавляю 5-дневная неделя нерабочая. И она, соответственно, у меня этот табель становится, как отмечается, как оплачиваемые нерабочие дни, а этот табель, как для этих будет сотрудников, табель будет оплачиваться как по-нормальному, как они работали. Но если мы применили два табеля, хотел сделать, на тех людей, которые у нас работают, мы хотим перевести на этот табель, мы, соответственно, должны сделать кадровые изменения, внести кадровые изменения. У меня вот уже добавлено с 1.04
я добавил Сидорова, я ему поменял, что у него табель у него будет теперь стояла 5-дневная рабочая неделя, я ему поставил 5-дневную нерабочую неделю. И, соответственно, я провел этот документ, что такой вот с 1.04 у меня он попадает под понятие нерабочие дни. И теперь, если будем мы рассчитывать заработную плату, расчет зарплаты, табель. Так, сразу это проведу, это мартовская. Так, что такое? Поле сотрудника не помню. Так, апрельская зарплата. Берем апрельскую зарплату, провести ее, провели. И мы увидим, что... Ну, давайте заново сделаем. Очистим все. Так, очистить. И сделать, заполнить всех. Мы видим, что у Сидора у нас появился табель 5-дневная нерабочая неделя. Когда у всех остальных у нас табель это будет вот просто 5-дневная. Значит, у него будет заполнена... Так, провели. Так, у него будет, соответственно, если мы посмотрим табель учета рабочего времени за апрель, то мы, соответственно, увидим, как заполняется эта программа. Что видим, что вот один у нас человек на больничном, явка, и вот отработанная фирма Камин, оплачиваемая отмечается какое оплачиваемые нерабочие для Сидорова, оплачиваемые нерабочие дни по конец месяца, но он проставил такие вот, мы отметили, при этом все остальные у нас работают, а Сидоров у нас находился, не работал, но мы ему должны заплатить соответствующие деньги. Так, это у нас получается по табелю, вот хотел я вам показать, какие изменения у нас есть с учетом табеля учета рабочего времени. Что касаемо также вопроса, возникают вопросы по поводу оплаты по среднему. Что по поводу оплаты по среднему у нас есть постановление правительства 24/7 года, что время, которое человек у нас не работал, не включается в исчисление среднего заработка. Вот. Но дело в том, что эти все понятия попадают под неработающее время, попадает также под понятие заработная, человек имеет статус заработной платы. Значит, если заработная плата, тогда эти нерабочие дни должны включаться в количество и время, и деньги должны включиться в сумму, должны включаться как для расчета среднего заработка. Вот. Ну, тут одни рекомендуют, видите, как бы сказать, что 7-й год это уже был давно, и все-таки это надо уточнять в своих регионах, как правильно, если вот, допустим, мая человека надо вам отправить в отпуск, он пойдет в мае у вас, а в апреле он включать, не включать, значит, эти надо все-таки согласовывать как-то со своими в областях, в области, в регионе. Вот. Что получается по одним понятиям мы должны включать и время, и деньги в средний заработок, потому что это относится к заработной плате, а по другим понятиям, по другое постановление, получается, что это в виде попадает больше под понятие простой, чем под работу, мы не должны включать. Но если уже у вас возникнет такой вопрос по поводу включать, не включать, так, можно сделать следующее. Если у вас отпуск, так, это, допустим, сегодня какой мы сделаем, так, 30-е, так, приказ там 30-е, 29-е, так, рассчитать. Мы можем, соответственно, перейти на ручное управление, например, и с помощью операции вручную мы можем, соответственно, поправить и дни, и сумму, мы можем, соответственно, исправить
убрать это время и начисленные деньги мы можем убрать из начисления посреднего с помощью галочки «Редактировать вручную». Также можно сразу, если вы хотите много, то можно сделать по поводу документа «Регистрация простое». Также вы можете создать, что это заполнить, так, добавить. Кто у нас Сидоркин был, Сидоров был. Мы можем по поводу документов, мы можем сделать начисление, ну, то я уже завел начисление, указ президента по поводу неработающих, и этот период включить с помощью документов простое, мы можем включить его мы можем его включить сразу по нескольким, если много сотрудников, мы можем автоматически сделать такой документ, если не хотите поправлять руками. Вот. Здесь добавили они такую полезную функцию, разработчики Камин добавили такую полезную функцию, как мы можем задавать процентом, например, 100% от чего? От базы, либо от ставки. Причем галочка еще стоит расчет с учетом постоянных надбавок сотрудника. То есть здесь вы можете воспользоваться этим документом и при этом начислится 100% зарплата ему, и это время не войдет ни время, ни деньги не войдут, соответственно, для расчета по среднему заработку. Ну, в принципе, вот что основное хотел вам рассказать по учету среднего заработка, начисления зарплаты, которое было вот в последних обновлениях фирмы Камин.